Когда Николай Бердзинишвили написал о том, что Западная Грузия была населена еграми, сванами, абшилами и абхазами, тогда и сожгли его книгу по требованию абхазов. Тогда очень строго расправились. Книга уже была издана и сожгли ее. Кстати, госпожа Нино, жена господина Николая, смогла спрятать один экземпляр и сохранить его. Господин Николай сам начал издавать свои труды. Тем временем он скончался. Бабелина Ламинадзе была редактором третьего тома. И вот вышел третий том трудов господина Николая, редактором которого была Бабелина Ламинадзе. В нем 2 статьи об абхазах, где абхазы упомянуты так, как остальные грузины. За этим последовало то, что в один прекрасный день перед зданием Абхазского областного комитета пришли и сели абхазы в попахах. Они разожгли огонь и сожгли весь этот том, что они достали и смогли. Они потребовали от власти сжечь этот том. За этим последовало довольно сложное положение, и в Центральном комитете вызвали директора Института истории Грузии Георгия Меликишвили, также замдиректора Николая Стуро. Как только сел Ираклий, встала я. Я тоже обосновала, что в этой книге нет ничего такого, что и раньше не было написано об Абхазии. Затем зашел Георгий Церетели. Он в это время был вице-президентом Академии наук Грузинской Советской Социалистической Республики. Он занес кое-какие книги, положил их на стол и произнес замечательную речь. Он произнес замечательную речь о том, что в книге была написана правда, что сказанное и написанное Николаем Бердзинишвили обосновано таким образом и соответствует действительности по этим аргументам и по этим источникам. И случилось то, чего вообще не бывает в истории Бюро Центрального комитета, как нам потом сказали это. Было вынесено постановление изъять книгу из обращения, объявить выговор Георгию Меликишвили за то, что институт пропустил такую книгу, объявить выговор Николаю Стуро за то, что он был ответственным за издательство, объявить выговор Бабелину Ламинадзе. Это было постановление предбюро, оказывается, так назывался этот документ. И они поменяли это постановление. Они убрали пункт об изъятии книг из обращения. Тогда этим историкам не объявили выговоры, а дали им какие-то указания. Так что мы тогда выиграли очень большой бой. Я всегда говорю, что мы тоже выиграли, но решающую роль выполнил Георгий Церетели. Вследствие этого книгу не сожгли, а там абхазы сидели на площади и требовали сжечь книгу.